Ваш фонд вирішив вшанувати Шевельова. Ви там були одним з ініціаторів, встановлення дошки. Потім ви провели шевельовські читання. І чому Кернес і Добкін так бореться з Шевельовим? В чому тут це ваша боротьба між собою? Чи це не визнання тих цінностей, які чи і визнання, і не визнання тих цінностей, які він ніс, як... як не лише як мовознавець, бо він був в першу чергу велитним і великим мовознавцем, а й як есеїст, як, як літературознавець? Ну, знаете, я бы, когда вы пытаетесь в каком-то раз возвращаться к власти, так сказать, который сейчас царит в Харькове, Кернуса и Добкина, это очень интересно с точки зрения телевизионного контента, я понимаю. Да. Я вам отвечу так, как говорил мне в свое время очень известный харьковский правозащитник, ныне покойный Генри Халтунян, который, ну, честь моя быть ему другом, он в таких случаях говорил, не ищи логику, там, где ты ее не клал. Поэтому я не знаю, почему они накинулись на Шевелева, и... потому что им так было удобно в этот момент времени. Да? Но благодаря вот этому, этой несуразной мерзости, которую они проявили, огромное количество харьковчан узнало об этом. Ну и на только и... харьковцы. Вся Украина про это знала, да. потому что интеллектуалы, очевидно, про него знали. Абсолютно. А люди... В Харькове книжки Шевелева раскупили, как горячие пирожки. И, и те, кто даже не читает на украинском, а предпочитает читать на русском, взяли и прочли. Когда я читал Шевелева, я вам скажу, что текст, которым пишет Шевелев, очень... Э, не, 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 украинский язык его очень необычен для э, ну, чтения человека, ориентированного на русскую литературу, на русский язык, росшего в русской среде. Но очень же интересный. И поэтому я думаю, что с таким феноменом столкнулись многие. И мы приняли решение, что в такой ситуации, в такой абсолютно провокативной манере, когда человека обвиняли в том, в чем он абсолютно не виноват, мы решили ответить на это не лайкой на лайку, а фактом. Мы показали, мы сделали научное чтение, пригласили очень известных специалистов со всей страны. Нам прислали работы из-за рубежа, из Канады, из Штатов. И сделали шевелевские чтения. Научное чтение которые имели аншлаг. Были научные доклады, были презентации, был битком набитый зал. Целый день была программа специальная по этим вопросам. Ну, и вы были свидетелем тогда, -то вы были в литературном музее и с общественностью встречались. То есть, на мой взгляд, это было событие. И такие чтения будут проходить регулярно. И это не были политические чтения. Это был компетентный ответ на такую, на такую мягко говоря, странность власти. И, возвращаясь к Харькову, скажу, что это для Харькова красиво такое делать. И мне нравится, когда у нас выступает Лина Костенко, и мне нравится, когда мы делаем такие мероприятия по Шевелеву, и таких вариантов очень много. И мой фонд, который занимается гуманитарными вопросами в Харькове такими, это сдача этого фонда, он для того там, и там те люди, которые работают, и Людмила Белова, и Виктор Гайковец, и многие другие. Они этим живут, и я им за это благодарен.